Всем привет! Сегодня мы будем играть в игру про выживание. И мы оказались около водички. Я вот сюда найду. Так, у меня есть боевой инструмент. Я вижу бункер. Так, я могу путешествовать по миру. Если что, я играл в эту игру. Но решил снять для вас. Так, и домик я вот там строил. Домик... Нет, я вот там его строил. Можно с таблички. Бегать не советую. Так, может сюда. Опа. Так, бутылка воды сюда пригодится. Так, забудем деревце. Ну, как будто что-то изменилось. Или мне просто кажется. Да, будем дерево. Если что, вот задание у нас. Я тут совершенно один. Кто-то мог подумать, что уроки выживания на необитаемом острове мне понадобятся. Разведу костер, чтобы не замерзнуть и обогнуть животных. Так, минут. Так. Да, куда? Стой, дай. Нет, спасибо. Игра хорошая. Спокойно. Я просто хотела себе другую игру про выживание. Но она такой смешной казалась. Да, забыл про это. Не, давайте деревце мне, пожалуйста. Спасибо. Так, кстати, мы получаем награды за что делаем. Так, нам сейчас надо добыть 15 камешка. А можно не бегать, кстати? Нет, ну что-то изменилось. Я что-то не припомню, что такое было. Так, пойдем. А что, вот это хорошее место? Чего там было? Вижу, кстати, камень. Мы можем его добыть. Так. Есть боевой ножик. Кто подойдет? Кто там какая-то? Уголь. Я камень хочу, правда? Блин. Почему я добыл? Достигнут. Кофеин, кстати, в этой игре очень нужен. Кстати, вот тут можно. Если вы просто подумаете, то это просто декорный камень. Просто, если это декорный камень, то вы сильно ошибаетесь. Его тоже можно добыть. И это хорошее. Нет, игра изменилась. Да, что-то в ней вышло. Обновления какие-то. Так, мы консервируем. Камень. Так, нам надо добыть еще камень. Добыть камень. Так, все исчерпано. Животные тут есть. Ну, их, кстати, я правильно скажу, что их. Ну, лучше иметь дальнее оружие. Потому что так просто могу остановить. Это бункер. Я, кстати, помню, что я тут был.
С пистолетом. Да, с пистолетом. Нет. Я где-то его далеко ставил. Ну, а вот там... Так, надо сразу забрать машину. Так, вот она. Сразу ее прекратите. Я ее, кстати, красил. Но это новая игра, а то она синяя вроде будет там. Нет, у нее одинакового цвета не бывает. Нормально. Так, если багажник нажать, да. Так, смотрю, нормально, колеса нормально. Так, ладно, я ее прокатил. Так, насчет... Опа, могу. Так, и костер сразу будет делать, потому что он тоже по заданию. Так, что там нам надо? Костер. Так, для костра. Так, один камень. Ну ладно, сейчас мы это быстренько добудем. Просто пока идем к дереву, ветки подсобираем. Может, и на удачу камень? Не, ну камень, конечно. Ох, сейчас много. Так, готово. Спасибо. Почему я ничего в склад не могу положить? Вот это очень. Ну чё? Но она долго должна быть. Ладно, недолго. Так, костер. Так. И один камень. Где камень у нас? Не, ну за ветки спасибо. А где камень? А, во, спасибо. И за что дают, то собирай. Что дают, то собирай. Так, мы будем считать около тачки. Так, сколько времени? Ну, время игровое пишут. Оно особо... Как стать? Его, кстати, можно зажечь. Не можно зажечь. Но... Так. Готов. А, все, первый день готов, получается, да? Так, сразу вот. Здесь сделал веревку, сделал ткань, сделал маленький рюкзак, сделал колодец, сделал ящик для хранения. Да, ящик для хранения, это, конечно, хорошо. Так, я видел много ресурсов полуостровов. Это должно помочь мне выжить, заканчивается запас воды. Нужно придумать, как добыть ее. Ну, запас воды я прям не скажу, что прям кончается. Так, как выйти? Так, мне 3 веревки надо сделать. Так, 3 веревки. 3 веревки. Так, 3 веревки. Ой, все мешает. Это невозможно снимать. А, да, сразу так. Так, как выйти? Так, готово. Так, и 3 тканушки нам надо. 3 ткани. Крафт.
Перед ткани сразу говорю. Перед ткани. Хорошо. Хорошо, готово. Так, сделаем маленький рюкзак. Почуть. Так. Чего? Так, ладно, пусть он мастерит. Я помню, даже как-то делал гаража его. Так. А, да, тут же багажник для него есть. Так, тут у него... Тут топливо есть. Сюда можно всякую фигнюшку положить. Так, сюда заходим. Так, топливо сюда. Так, блин. Так, колодец нам надо. Колодец, что там надо для него, да, колодца. Так, колодец. Так, чушь, колодец. Ну, кстати, нормально. Блин. Ладно, пока камень добываем. Ой, какой камень? Дерево. Да и камень тоже надо. Так. Продолжаем. Так, деревце. О, кстати, волокно. Деревце. Можно, кстати, из лодки еще брать. Есть прикол. Если что, кто не знает, могу я сказать. Так, ладно, сейчас посмотрим, блин. Так, мне... Сколько там надо? А, к 2 веревки как раз. Так, сейчас посмотрим. Что там надо еще? И только камешек. Все. Так, нам надо... Так, где автомобиль? Не забудем про еще одну вещь, которую, кстати, не надо добывать. Блин, у нас тут робот-пылесос, ничего страшного. Так, сейчас сядем. Опа. Нет. Так, сейчас вот сюда ставим. Так. Ну, кстати, да, обновление сделали, это не было. Этого не было. Так, где камень? Нет. Так, кстати, не надо забывать. Пройду и воду. Так, нам надо... Помните... нам надо заканчивать. Ладно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Супер Хомяк. Всем пока-пока!